Всем доброе утро. Сегодня у нас последний день в отеле. Точнее, мы уже должны выехать в 12. До 12 выезд. Кто не знает, в отелях вот такой вот выезд не очень удобный. До 12 надо выехать. А когда въезжаете, то обычно в 2 часа или после 2 вам дают номер. Но номер нам в этот раз дали... Мы приехали где-то в 12:30 и дали нам практически сразу номер. Так что в этом плане претензий нет. Я уже все собрала, чемоданы покидала. Мы сейчас... Чемоданы покидала, и вот мы сейчас не сразу выезжаем. Я не люблю, знаете, вот выезжать из отеля прям вот в 12, все, поехали домой. Я как бы считаю, что нужно попользоваться по полной, да, хотя бы выехать после обеда. Обычно браслеты вот эти вот не срезают сразу, и можно еще сходить и на обед, и в бассейне поплавать, чем мы будем, в принципе, заниматься. Думаю, что не в 12 выйдем, где-то, может быть, часа в 2. Сейчас покажу вам, какая сегодня погодка. Так, погода сегодня прекрасная. Слушайте, сегодня ночью... Ой, что это? А там лодочки какие-то. Не знаю, слышно вам или нет звук. Море спокойно. По утрам море здесь спокойно, а к вечерам волны поднимаются. Но погода классная, как обычно. Мы в море сегодня купаться не будем, только в бассейне, ну, потому что не хочется быть липким после соли, да, уже негде будет толком нормально покупаться. Вчера, кстати, было так жарко, вчера прям была жара. Где-то, наверное, градусов 35, и ночью было очень жарко спать. Хоть у нас и кондиционер, но он как раз на отпиленной кровати, мы его не включали, поэтому как-то так обходились. Но прям ночью было очень жарко, так липкая жара такая была. Так что наш сентябрьский отдых удался. Мы поедем домой, и уже на следующий понедельник начинается школа, так что школьные будни тоже, это все очень волнительно. Расскажу вам о подробностях этого позже. Так что сейчас мы идем на завтрак. Мы, кстати, приходим на завтрак самый последний, наверное, ну, потому что завтрак до 10, а встаем мы где-то в 9. Ну, раньше вообще никак не получается вставать. Мы ночью без ног заваливаемся где-то в 11 спать, и к 8 где-то, короче, к 9 даже просыпаемся с трудом. Завтрак до 10. С 7 утра, кстати. А муж мой молодец. Evet aşkım, kaçta kalktın? Во сколько ты встал? 7'de. В 7 часов встал. Ne için? Да, он встал для нас, чтобы занять нам лежаки хорошие прямо на первой линии, потому что потом, если после завтрака приходить, то вообще не найдешь ничего особого. Даже с трудом можно найти вообще какие-то свободные лежаки, не говоря уже там о второй линии или что-то типа того, поэтому он 2 дня вставал в 7 утра. Спасибо ему за это. Алло, günaydın. Так, сейчас посмотрим, что тут осталось для нас на завтрак. Очереди нету, уже радует. Сейчас найдем место, где сесть, наверное, сначала. Сестра мужа уже села. И сейчас тоже пойдем к ней. Так, что у нас здесь? Бюреки, турецкая выпечка, кашка, яйца вареные. Здесь какие-то помидорки вчерашние под сыром. Сосиски. Так, а здесь... Это менемен, а здесь у нас жарят яйца. Сейчас я возьму обязательно. Кстати, не каждый день жарят почему-то. Так, здесь фруктики. Ну, это как обычно стандартно. Ну и зелень всякая, овощи. Здесь сыры, колбаски, масло, оливки разных видов. Это обязательно в каждом турецком отеле есть. Что у нас здесь дальше? Ну те же колбаски, сыры, только в профиль. Так, здесь у нас закуски. Ну, я такое на завтрак не очень люблю. И свежая зелень. Сейчас возьму. Положи мне, пожалуйста, огурчик одну. Огурчики, помидорчики. Ну, как обычно. Все стандартно. Видите, я набрала пока вот столько. Так, может взять еще фруктов. Думаю, ну, наверное, потом возьму. Сейчас не хочу. Места в тарелке нет. Такой у меня сегодня завтрак скромненький. Ну, еще хлебушек с маслом. В принципе, есть вообще как-то не особо хочется, но в отелях ешь как не в себя, а потом пузо торчит, как это у меня было в этот раз. Sen aşkım bir şey almadın. Hayret. Sana almadım, evet.
Ну что же, говорит, арбузиком наесться. Ну, у Мира как всегда. Мы наелись и теперь к бассейну. Будем наслаждаться последними часами пребывания здесь. Муж, как я говорила, уже встал рано утром, занял нам хорошие места. Мы, кстати, там в том углу постоянно лежим все эти дни. Как-то нам приглянулось там. Хоть и там туалет рядом, но, в принципе, он никак не мешает. Но зато там рядом бар, рядом можно к морю спуститься. Ну и горки недалеко, так что утренняя анимация уже началась. Да, будет отель, видите, еще очень мало людей у бассейна, потому что все еще или спят, или завтракают. Ну, так как мы уже позавтракали, вот муж и дочка уже сразу в бассейн, я говорю, они сразу любители занырнуть, и я нет. Открыли горки, и, конечно, Мира сразу бегом туда. Молодец, это, кстати, самая быстрая зеленая горка. Самая быстрая папа ее встречает, она даже уже без нарукавников катается, молодец. Наконец-то научилась полноценно плавать уже. Конечно, все равно мы следим, переживаем, но все равно она умничка. Пока мои там продолжают плавать, давайте вместе с вами мы прогуляемся по территории отеля, и я вам расскажу, в общем, какие плюсы и минусы в этом отеле есть. Напоминаю, что отель называется Grand Effe, и находится он на Эгейском побережье между Измиром и Кушадасы. Сейчас мы с вами пойдем на пляжик. От бассейна до пляжа очень близко, тут буквально рукой подать. Есть такая зона, ну, как бы сказать, тихая зона с лежаками. Тут очень спокойно, и музыку не так слышно, как у бассейна, например. Ну и также нет песка, как на пляже, потому что не все любят пляж. Вы знаете, что мы здесь уже были 2 года назад и вернулись снова. Как бы не собирались, но так получилось, что мы искали бюджетный отель и вспомнили, что есть вот такой вот достаточно неплохой 4-звездочный отель. И здесь мне нравится, что красивая территория, ухожена очень чисто, правда, и номера, и бассейн отдыхает каждый вечер, и пляж очень чистый, море тоже классное, с рыбками можно поплавать, но есть, конечно, и минусы. Я взяла коктейльчик, и давайте сейчас о минусах. Значит, скажу сразу, что мы о них знали, поэтому, знали, чего ожидать. Во-первых, это еда. Ну, еда здесь хоть и все включено, но без изысков. Все простенько, но съедобно. Голодными точно не останетесь. Иногда, конечно, очереди подбешивают. Это такой основной минус, что за горячими блюдами, за грилем всегда очереди в ресторан. И ничего почему-то за 2 года не могут с этим сделать. И особенно, когда все налетают в одно время к открытию ресторана, это прям очень-очень мешает и раздражает, так скажем. Ну и анимация, откровенно говоря, она слабенькая. Если вы ждете прям какую-то вау-программу или вечерние шоу какие-то красивые, то это не сюда. Но в защиту могу сказать, что так как здесь бассейн с горками, то детям прям очень классно и весело. Отель, напоминаю, семейный. Здесь готовьтесь к тому, что будет очень шумно днем, потому что детей, правда, очень-очень много. Но если вы думаете, что отдых в 4-звездочном отеле, это прям 100% будет какой-то ужас и трэш, и лучше уж брать самую дешевую 5, то я вам скажу, что нет. Иногда хорошая 4 реально уделывает уставшую 5, где за красивым названием скрываются облезлые стены и суп из кубиков. Такое тоже бывает. Так что если заранее правильно выбрать отель и правильно вести себя на отдыхе, можно получить реально кайфовый курорт и без переплат.
Ну, например, что я могу посоветовать? Это приходить на завтрак, обед и ужин к открытию желательно, чтобы были всегда свежие блюда и самый вкусный гриль прямо из-под ножа. Также шезлонги занимайте пораньше, да, надо рано вставать, знаю, банально, но пока вы завтракаете, все лучшие места уже будут, конечно, заняты. Также не стесняйтесь спросить, не понравился номер, попросите другой. Да, нам в этот раз не заменили, можете посмотреть в предыдущем видео, как мой муж чуть не устроил скандал, но просто не было свободных, да, номеров, тех, которые мы хотели. Также, что касается еды, например, закончился арбуз перед вами, напомните официанту, он принесет еще. Тут реально чаще всего вам пойдут навстречу. Ну и также, конечно, дружите с персоналом, улыбка и спасибо просто творят чудеса. Это в любом отеле, вам и коктейли вкуснее нальют, и столик получше забронируют. И пробуйте, конечно, турецкую кухню, все-таки здесь она на высоте. Сыры, мед в сотах, лепешки, дёнеры. Вот это настоящий кайф, а не колбаса, которая только косит под европейскую, но на самом деле она совершенно невкусная. Короче, 4 это не приговор. При правильном выборе она даст вам море эмоций и ощущения почти люксового отдыха за адекватные деньги, как это в принципе вышло и у нас. Так что отдыхом мы остались более чем довольны. Представляете, пока мы плавали, у нас сперли маску. Маску для подводного плавания, которую я вам показывала, я плавала в море. Мы взяли ее в бассейн, поплавать с ней здесь Мира захотела. И пока положили вот у бортика, пока мы плавали, короче, маски нет. Я в шоке. Муж пошел туда искать. В общем, просто смотрел, ходил, и там, оказывается, у кого-то он нашел ее. Но ему сказали, что это типа их маска. Но потом эта девушка его догнала, когда он уже ушел, сказала, что нет, они, оказывается, свою из пакета не вытаскивали, а это, в общем, просто они увидели и взяли, думали, что их маска. Ну, блин, маски, таких масок куча, ну как так можно было, в шоке. Короче, хорошо, что мы нашли, а если бы мы не пошли, точнее, если бы муж не пошел искать, то все, не было бы маски. Вот такая неприятная история. Все, мы наплавались и даже до 12 успеваем сдать номер, потому что уже устали, и Мира не хочет плавать, и мы, в принципе, тоже. Сейчас как раз успеем, вот сдаем полотенце, нужно обязательно сдать полотенце, чтобы карточки эти забрать от полотенец, и вместе с ключом от номера их нужно будет карточки эти вернуть. Это очень строго, если карточку потеряли или полотенце потеряли, то, насколько я знаю, штрафуют. Вот кто-то уже уезжает, до свидания, пока-пока. Мы тоже сейчас соберемся и будем выезжать. Все, мы выезжаем из отеля. Evet aşkım, beğendin mi oteli? Понравился отель? 10 üzerinden 5,5. Değil be. Говорит, из 10 5. Мои сдают ключи от номера, вот уже и сестра с племянником пришли. Но мы еще остаемся, не буду браслеты срезать, мы еще пойдем на обед. Хотим пообедать и потом уже выехать. Да, муж сказал, что он дает 5,5 из 10 для отеля. Ну, я бы не сказала, мне отель реально нравится. То есть за свои деньги он вообще очень даже ничего. Ну да, 10 я бы ему не дала, потому что есть минусы, как я говорила, ну 8. Мы положили вещи в машину и сейчас пойдем обедать еще. Такая здесь стоянка, так красиво. Сосновый такой лесок. И тут отель. Воздух, конечно, очень чистый из-за сосен, из-за моря. Еще ресторан не открылся, будем ждать немножко, поэтому мы решили по коктейльчику. Ну что, пришли мы на обед. Здесь курицу жарят. Я взяла немного, еще рыба в соусе есть. Ну, наверное, вчерашнюю, которую не доели, то они решили в соус, под соусом ее подать. Ну, я шучу, конечно, но вполне может быть. Так, как обычно, небольшая очередь вот здесь на горячие блюда, но, слава богу, не такая, как обычно. Но я так понимаю, что на обед просто не все ходят. А многие у бассейна остаются, и как мы, в принципе, вчера, по-моему, делали, и не приходили даже на обед, там можно перекусить. Так, здесь у нас овощи, вот это я люблю, сейчас возьму обязательно, и сладости. Ну, сладости как бы на один вкус. Что касается вот этих тортиков, ну, можно что-то выбрать. Есть неплохие варианты. Я предпочитаю выбирать турецкие сладости. Вот какие-то здесь пудинги, еще что-то. Не знаю, что-то сейчас возьму себе тоже, наверное, из сладкого. Посмотрим. Красивые, конечно, сладости. Вот это я, наверное, возьму.
Вот такая у меня тарелочка. Муж даже показал мне, что есть салат с кальмарами, на удивление. Рыбка, овощи, вот так как бы, и немножко сладостей. Мы выехали в добрый путь. Ехать нам не близко, где-то 6 часов. Может, даже получится дольше, если не успеем на паром. На заправке остановились, что купили? Чоколад. Какую-то лабуба штучку, давай. Я видела такую лобовую штучку. Не знаю, где она Громче говорят, и не попалась. слышно. Громче говорят, и не слышно. Хорошо. Ну что там, покажи. Дубай чоколад, сылок. Дубайский шоколад в виде лабубы, о боже. Ага. Ну что, вкусно? Покажи, какая внутренность. Дубайский шоколад. Дубай шоколад. Вкусно хоть? Честно? Да. Хорошо. Мы на пароме уже подъезжаем к Стамбулу. Вот такой вот прекрасный вид. Видите, уже стемнело. Мечети светятся, и вся набережная Стамбула очень красиво подсвечивается. В общем, вот так вот мы провели наш отдых в сентябре. Сейчас будем вливаться в школьные будни и в рабочие будни заново. Всем спасибо, что смотрели мои видео. До скорых встреч. Увидимся с вами скоро. Пока-пока.